Областное отделение Антипонопольного комитета Украины подвело итоги своей деятельности в прошлом году. Особое внимание уделяли защите добросовестной конкуренции, прав и законных интересов предпринимателей и потребителей. За год в общей сложности удалось прекратить 92 нарушения законодательства о защите экономической конкуренции наложили штрафа почти на миллион гривен. Экономический эффект составил около 900 тысяч. 13 порушений было выявлено антиконкурентных узгодженных действий субъектов господарювания, 38 порушений законодательства про захист экономической конкуренции в виде злоуживания монопольным становищем, 15 порушений в виде антиконкурентных действий органов местного самоуправления и власти. Под контроль антимонопольщиков попали в первую очередь услуги, которыми пользовались больше всего потребителей. Как выяснили в комитете, при гарантийном обслуживании автомобилей завышали стоимость запчастей и сервиса, а в 9 прежа назначили плату за доступ на объекты кабельным операторам без экономического обоснования. Было установлено, что ця была установлена Без будь-якого економічного обґрунтування, без певної методики. Порушення це було припинено. І зараз виконком розробив методику єдину для всіх. Последнее, чем занимались рекламой, вводящей в заблуждение, под видом масла продавали спред, заманивали скидками в аптеку, а низкими ценами в супермаркет. На деле все оказалось не так. Теоретически штрафные санкции антимонопольного комитета можно оспорить в суде, пока этим правом никто из нарушителей не воспользовался.